А что бы вы сделали в такой ситуации? Считаешь клиентам проекты, и они тебе говорят, у вас дорого, нам посчитали дешевле. В раз, в два, но через 2-3 месяца эти же клиенты звонят и говорят, ребята, а вы можете нам доделать ремонт, потому что у нас бригада сбежала, или взяли денег и просто встали, ушли, либо построили, сказали, у нас деньги кончились, мы вам доделывать ничего не будем. И с такими запросами люди обращаются очень часто. Как бы вы поступили на нашем месте?